Вот столько мяса у меня получилось. О, деталь получилась. Панки-хой. Бревенчатый дом — это вещь, конечно. Тяпкой. Мотыгой. Как называется? Мотыга. Опасность. Давайте зайдем. Друзья, всем привет! Сегодня выпуск будет у нас в этот раз праздничный. Вот я здесь готовлю шашлычок. И не без повода. Поверьте, на даче шашлык уже как бы кажется, что банально. Но тем не менее есть огромный повод. Потому что сейчас едут сюда моя мама и мои дети. Едет подруга из Перми в гости с своим мужчиной. И у моей мамы завтра день рождения. Поэтому готовимся сегодня, маринуем мясо. А я хочу рассказать, как я мариную обычный шашлык. Первое, что я буду делать, ровными квадратами на шампур. Мне не нравится шашлык на решетке. Поэтому мы в этот раз купили такое мясо, которое надо формировать куски. Это окорок. Вот для шампура. Значит, берем большую емкость, у меня потому что 4 килограмма, я делаю 4 килограмма, очень много лука. Мы солим дно кастрюли для начала, просто сыпем соль. Дальше выкладываем кусочки слоем. Вот здесь жилы, в таких местах я режу по жиле, чтобы формировать шашлык. Это такое мясо, и вот из этого будем сейчас делать куски. Так, я вижу, вот, например, вот такой кусочек. Раз. Дальше. Вот второй кусочек вижу. Два. И вот здесь еще два кусочка я вижу. 3-4. Это кисень. Лакомство. Так, погнали здесь. Хотят кто-то с жирком. Жирок тогда оставляем, сколько-то максимум, минимум процента, вернее, на мясе, чтобы он был вкусно. Так, режем вот так примерно. И вот у нас только чуть-чуть жира получается на одном кусочке. Дальше режем. Вот этот кусок я разделю, скорее всего, на 2. Часть жира, кстати, срежу, мне не нравится, что его много здесь. И вот этот кусок я поделю ровно на 2 таких вот удобных вот такого размера куска. Дальше погнали. Что-то из этого мяса можно придумать. Скажу так, что окорок стоит дешевле. Сейчас все дорого мясо. Этот окорок стоит 318 рублей за килограмм. Вот некоторые вещи я буду просто срезать безжалостно. Они пойдут, может, можно заморозить там на любой плов, когда готовите еще что-то. Вот, 318 рублей. И поэтому, и он сочнее, кстати, потому что он с прожилками жира. Этот, наверное, так оставлю. Вот. И как бы тут надо вот, когда вы покупаете какую-то мякоть, ее легко резать кубиками, там, как вы хотите, формируете. Вот видите, какая вещь. Но ее всегда можно загнуть вот так и шампур насквозь проткнуть. Поэтому так и буду резать примерно. Вот кусок я вижу. То есть, если вот этот кусок вот так загнуть, проткнуть здесь шампуром, это будет прикольный ролл. Так, наверное, не мне вас учить готовить шашлыки, хотя я вам все-таки покажу, как я это делаю. Дальше, что я делаю? Я не знаю, видно, не видно, вот я так уложила слой, и каждый слой я опять сначала солю, потом перчу, не жалею перец на много мяса. Ну вот получилось вот так, я поперчила, видно, да? Вот так я крошу лук потом. И лука я не жалею, никогда не жалею лука, потому что когда это все день постоит, сутки постоит, это будет шикарный шашлык, это не весь лук на этот слой. То есть лук будем резать, все слоями делаю для начала, потому что из этого рассчитываются пропорции правильные. И соли, и перца, и всего. Потом в конце уже просто корректируем чуть-чуть. Так, сыпем. Этого мало на один слой. Режем вторую луковицу. Когда вот так сыпем, обязательно придавливайте лук,
чтобы выходил сок. Да, ваши глазки, конечно, надо беречь. Вы будете плакать, возможно. Но потом вам будет очень вкусно. Вот 2 луковиц, чтобы закрыть слой. Видите, как он закрылся? Этого достаточно. Дальше режем мясо дальше. Столько мяса у меня получилось. Сейчас осталось его закрыть еще одной луковицей. И погнали. Присыпали луком. Еще присыпем сверху перцем. И вот на каждый килограмм мяса я беру пакетик обезжиренного кефира. Пакетик до конца. Лишнего не будет. И вот кефир. Обезжиренный, байкерский, 1%. Я его так называю, байкерский. Так, и льем сюда кефирчик. Все выливаем. И 3-й пакет. На этом этапе можно все перемешать. То есть до этого я не перемешивала. А теперь я буду все мешать. Чтобы никого не смущал браслет, я его сниму. Итак, перемешиваем. При этом мнем лук. Все слои, весь перец, соль, лук, все должно перемешаться. Смотрите, лука должно быть ровно столько, сколько мяса. У меня здесь свинина, окорок, я уже говорила. Самое, в принципе, дешевое мясо, из него получится очень вкусный шашлык, если его правильно обрезать, нарезать. Очень вкусно будет. Целая кастрюлька вот такая большая. Итак, мясо обязательно должно быть под гнетом. И вода должна быть, вот эта вся жидкость сверху. Сюда можно еще добавить, у меня, кстати, и что я и сделаю. Берем немного уксуса. У меня как раз остатки в банке. И тоже вот туда. Опять перемешаем. И так это должно стоять сутки. Это будет очень-очень-очень вкусный шашлык, поверьте. Фантастическая дача снова на связи. Всем привет. Эх, я иду в баню. У меня опять вдохновение на меня напало. Короче, надо закрепить вот этот уголок сегодня. А может и не сегодня. Вот так вот ножку сделаю. Вот я здесь отметил уже. Здесь будет вторая. Сейчас ее там сварить надо немножко. А потом здесь пока не буду делать, потому что надо будет залить вот это место бетоном. После того, как я смонтирую вот это вот. Все, и будем делать пол. Здесь смонтируем вот этот уголок, чтобы доски не проваливались. Короче, все увидите. О, деталь получилась. У нас сегодня целый день интернета нет. Вообще. Ни в городе, ни здесь, нигде. Ну, дома, там, у мамы, в квартире Wi-Fi есть, работает домашний интернет. Вырубили. Ладно, самолеты летают, а интернета нет. Это эксперимент, что ли, какой-то со стороны правительства, я не знаю. Убытки колоссальные, я сегодня работать хотел. Считай, сколько бабла потерял. Не только у тебя. В магазинах не могут оплачивать терминалы, не могут. В магазинах нормально работает все. Мы же были сегодня. Тоже от интернета. А там же не мобильный интернет. Мобильный интернет не работает. И вот, короче, пришлось заниматься опять. Но наш Wi-Fi не работает, а у нас как мобильный, потому что. Понятно.
Сегодня вот это. Вместо того, чтобы зарабатывать. Наконец-то он начал делать баню. А что толку-то? Правительство работает на меня. Ага. Бабла нету. Потому что я не могла дождаться, когда ты будешь баню делать. Ну вот. Оторвал оттуда, вынес сюда. Сейчас вот приложу сюда ногу. Сюда ногу. Кто тут ходит, мешается. Короче, вот. Хоп-хоп. Две ноги. Самолет! Самолет! Забери меня отсюда! Покрасить надо, наверное, да? Или не стоит? Думаю, стоит. Блин, зря это начал. Интернет дали. Надо смотреть видосики. Кузнецовых в деревне, Бодреев шоу. А мы тут, блин, фигней занимаемся. Всего-то интернет отключили. Ладно. Ладно, хоть не в день блогера интернет отключили. Сейчас красить буду. Это грунт-эмаль по ржавчине. С одной стороны покрашу с этой, а ту сторону уже на месте буду красить. Ну, чтобы ее как-то можно было установить на место. Не ляпать этими руками-то в краске. Потому что сохнет она долго. И зачем нам столько гуталина? Да? Ты знаешь такую песню? Какое? Про гуталин. Нет. Включишь? Да. А, точно, я же теперь могу включить. Хорошо, что напомнил. Я мажу рожу гуталином. А, это я не люблю готовить. Почему-то мне не нравится Агата Кристи. А мне нравится. Наверное, потому что он поет, в ноты не попадает. Ну, не знаю. У него свои ноты. Ну да. Такие же, как у меня. Поэтому я и не пою особо. Ну-ка, давай сейчас что-нибудь исполни. На заказ не получается, оно само приходит. Вдохновение-то. Ну, здесь покрасил, а здесь не покрасил, чтобы нести-то. Несу. На это место устанавливаем. И переварим сейчас. Потом будем думать, что дальше делать. Потому что я еще не придумал. Я тут вспомнила очень важную вещь, и как раз у Игоря высокий рост, поэтому без него я никак не обойдусь. Не дают мне делать дела. Идем к баню идем, к баню. А, у нас же две К баню. Ко второй бане. И вот теперь все ветки, которые к трубе идут, нужно вон там, не вот эту, а вот эту обрезать. И у этой рябины. Не дай бог, Игорь, загорятся от горячей трубы, это будет огромный пожар. В общем, срочно уничтожаем эти края, все, что у бани. И вот эту. Цветы не топтай. Да я не топлю. И вот, да. Все, что... Но остальное не страшно, мне кажется. Вот эти самые главные, которые примыкали к трубе. Вот, вспомнила вовремя. И твой рост, видишь, как позволяет. Высокий мужчина, это всегда круто. Только вчера все сжег. А вот сюда положим их в эту кучу. Там уж я еще тоже накидала. Около бочки. Нет, около бочки, я говорю. Да. Там малину, которая не прижилась, я выдернула и там кинула сбоку. Тем временем каждая роза все больше и больше у меня раскрываются. Смотрите, вот такие есть экземплярчики. Раскрылись, красавицы мои. Клубнику Дашенька моя собрала. Вот эти серединку начали показывать. Вот здесь видно, что серединку стала показывать. Вот такие рыжики раскрылись. Люблю рыжиков. Такой рыжик есть.
Ну, этих я вам показывала. Ну и самая моя грациозная черная магия. Какая красота, друзья, какая красота. Согласитесь? Она как бархатная. Чудесная. Вот еще вторая собирается только раскрыться. Как обстоят дела? Стоят дела хорошо. Вот смотри, что сделал. Че? Сюда вот профиль приварил. Да, вижу. Чтоб эта фигня туда-сюда Не бегала. не бегала, да? Как сцепление. Да. Сцепка. А теперь, то есть там ножки, ну и вот это место надо заливать бетоном. Мы сначала покрасим, подождем, когда краска высохнет. Время уже к вечеру, поэтому... А бетон сегодня льем? Нет, какой сегодня. А мы что, успеем, что ли, сегодня? А что-то время-то всего лишь. Ты по привычке думаешь, что вечер? Нет, надо трубы купить еще. Смотри, что. Какие трубы? Эти канализационные трубы. На, возьми камеру ближе, покажи. Мне трудно перелезть. Вот здесь вот вентиляционное отверстие. И надо проложить трубу сюда. И вот так как-то наискосок, чтобы вот это место продувалось. Понимаешь? Да. А вот тут еще одна такая же вентиляционная труба. Да, вижу. А там под печкой и вон там будет воздух заходить, Ну. под полом проходить и уходить туда. А, Вот. понятно. Ну, то есть и будет вентиляция. Как и раньше было. Но прежде чем здесь залить, чтобы не потерять то отверстие, надо проложить трубы. И все. Понятно. Сейчас я все это покрашу и оставлю. А потом еще вот здесь надо будет такой же уголок мощный сделать. Вот приварим сюда. И здесь как-то ножки сделаем, чтобы доски не проваливались. Для усиления, в общем. Да. И все, а потом уже приступим к стенам. Капец. Покрасил. Вот этот вот, как-то он толстый, еще послужит. Ну, блин, какой-то расслаивающийся. Ладно, посмотрим, что с ним делать. Может, сюда новый приварю просто вместо него. Все будет чики-пики. Здесь нормально, крепенько. Все. Высохнет, будем заливать. Но не сегодня, потому что уже поздно, вечер. А помнит кто-то вот из такого дерева раньше делали свистульки? Игорь, а покажи процесс, как это делается. Конечно. Мастер-класс. Да, мастер-класс по свистулькам. Так, ближе камера. Нет, это тоненький. Надо толстенькую найти. Там много толстеньких. Много-то много, а нам нужна одна. Например, вот это. Как Наташа. Одна. Вам нужна. Ну. Так, раскрываем. Так. Рассказывай все, комментируй. Нужен ноготь. Что ты там делаешь? Специально я ноготь отращивал. Не чтобы носу ковыряться. Для лета, да. Так, откусываем. Вот так. Если получится. Как откусываем? Если есть зубы, откусываем. Так. Теперь Покажи ближе. отсюда зернышки Ой. убираем. Ой. И свистим. Одну половинку только вскрываешь ты, получается. Вот тут не работает. Панки хой. Надо другую сделать, это беспонтовая. Все, пошли. Мне не нравится эта нота. Блин. Дальше. Кстати, это была акация, если кто не знает.
Снова мы идем по тропе алкашей от магазина до другого магазина. А вчера мне рассказали историю, почему эта тропа вообще протопталась. Ты знаешь эту историю? Мне вчера ребята Нет, рассказали. сейчас расскажем. Они сказали, что в СНТ, вот в том СНТ, за оврагом, не было магазина в то время, Марата. И все ходили сюда, именно вот в этот магазинчик «Цветнотаж». И поэтому они протоптали этот путь и все, вот эту дорогу сделали. Не зря мы так Представляете, какая назвали история? то видео, хотя ну, подозревали, но точно не знали об этом. Все, поперли. А еще, короче, в местном чате написали вчера, что на 12-й аллее некий Артем гнал на своей тачке, как угорелый, как бешеный, и раздавил ежика. Раззвонялись бабушки там. Сейчас пойдем посмотрим, где этот ежик. Как здесь вообще можно гонять? Вот как? Непонятно. Ну ладно, посмотрим. Короче, никакого ежика раздавленного здесь найдено не было. И как здесь гонять, непонятно. Похоже, бабушки решили отомстить какому-то соседу своему, которого они не любят. И просто написали в чате вранье. Так. Вот оно, это место. Дачи заканчиваются. Спускаемся. Об этой тропе есть, конечно, видео отдельное. Но так как мы уже пошли, мы же блогеры, без камеры никуда. Показываем, как здесь, какие изменения. Все травой заросло. А там темно и страшно. Кто это там? Эй, ты кто такой? Откуда взялся? Тут конструкция металлическая. Кто-то ее здесь построил в древние времена. Здесь, мне кажется, дорога была, просто трактора от одного поля к другому переезжали. Как ты думаешь? Наверное, да. И вот они построили. Ну, вообще, Типа мне мостика сказали, это. что вот именно оттуда специально делали через овраг дорогу, чтобы ходить в магазин. Ну, это уж потом, наверное, узнали просто про это место и протоптали. Ну, может. Тропу алкашей. Может быть. Вот. Как сказали, так и передают. Здесь мы пытались искать Здесь, кстати, грибы. дальше еще большой дуб есть. Ну вот же видно, то, что вот трактором все сгребали. Вот она. И делали здесь, хотели сделать дорогу. Ну, может, она здесь и была когда-то. 50 лет назад. Нужно дачам, кто здесь. Как раз, наверное, лет 40. А когда поля здесь были, очень давно, вот это и сделали. Значит, Тут когда здесь идешь, осторожно, то жара смотри. не сильно ощущается. Ну да. То, что мы в гору поднимаемся. Ну вот. Птички И поют. покажи, что здесь мощный дуб есть. Где он? Помнишь, он там подальше? А, вон он. Вижу. Посмотрим, пока светло. Пока камера показывает. Слышишь? Да. Снимай пение птиц. Вот один дуб, кстати. А там еще. Вот. Ну. Не хотят они нам петь. Вы, говорит, алкаши, здесь ходите. Жить нам не даете. Ты покажи, куда мы в итоге выйдем. А выйдем в другой СНТ. Вот дуб. О, Мощный, блин. огромный дуб. Там можно сделать точно домик на дереве. Да, очень большой Вообще дуб. круто. Ему лет, ну, больше 100, я думаю. Этому А дереву. может и 200. Да. Ну, я и говорю, больше 100. Это значит, может и 200. Вообще кайфово. Такие ветки толстые. Это означает, что он многолетний. От кругов же, когда на срезе круги, говорят, это столько лет дереву. Ну, мы не узнаем, мы уже не будем пилить. Не будет. Пусть растет, такие деревья вообще беречь надо. И вот такая тропинка. Опять здесь темно. Идем все в прямом эфире. Ну как, не в прямом эфире уж.
Life style. Фантастическая дача. Come on with me, guys, babies. Идем. Это наша территория, мы здесь гуляем. Вы думали, что блогеры тупые? Да. Не все тупые. Есть и умные, но это не мы. Ну и вот все, здесь коттеджный поселок уже. Кстати, с днем блогера всех. Ну, день блогера уже давно прошел. Да. Так вот, как себе домой, открываем. Шо. Заходим, что кого здесь. Даже мне дверь не открыл. Открыл же. А я же не знал, что она закрывается сама. Извини, моя любимая. Я больше так не буду делать. Целую щечку. Ладно. Каблук. А не будешь каблуком, не будет жизни. Это семья. Семью надо уважать. А кто так говорит, что ладно, это все дурачки. Вот строительство полным ходом. Ну какой участок пустует. Мы думаем то, что это вон к тому домику относится. Тут сколько участков? Раз, два, три, четыре. Штук 5, я думаю. 5, 6, Да, наверное. Вот кто-то, походу, прикупил в свое время и ждет, теперь руки потирает. По дешману. Ну тогда по дешману было, сейчас это дорого. Ну тогда дорого, вернее. Наоборот, тогда было дорого, а сейчас по дешману. Нет, Кажется. тогда было по дешману, а сейчас дорого. Но отсюда Волгу не видно, Да, потому что мы в яме. А вот сейчас поднимемся туда, посмотрим там. А вот такие бревенчатые дома, кому нравится? А это не бревенчатый дом. Это обшит. Это металлочерепица? Металлсайдинг, да. Ну, смотри, выкопали, выровняли участок. Это парковка. А вон там, где 3 вышки, там мы живем. А вот здесь отсюда Волгу За видно у оврагом, них. получается. Да, вот этим А оврагом. вот эти все деревья, это овраг обычный. Зрители. Так вот здесь. А, кстати, вот эта вот ширмочка называется как жидкое, ну, типа как это, не стекло, а жидкое. Жидкое. А как-то. Вместе стекол, да. Мягкое окно, и оно пожелтело. Помнишь, я тебе говорил, то, что эта херня желтеет? Да. Вот. Так что не стоит такой фигней заниматься. То есть ты предлагаешь лучше вложиться в стекла? Конечно. Пустая трата денег. Вон там как красиво сделали. Идем такие, заглядываем за чужие заборы. И не знаем, что там происходит, а вдруг там... Ого, что-то такое нас потом преследовать будут. И вот мы вышли на главную дорогу. И идем. Не, вот здесь, кстати, классно Волгу видно. Ага. Ну для сжигания, наверное. Прикольно. Вот. Такая вот красота здесь открывается. Ну, как у нас почти. Только здесь ближе к Волге. Там это собака вчерашняя. А мы же вчера Каспер. не снимали ее? Так, это Каспер. Для канала. Там и там, и там. Везде. Бревенчатый дом – это вещь, конечно. Если у тебя нет денег, то ты живешь. Я буду в кадре, Давай, чтобы не смущать. Ты задавай вопросы, я буду отвечать на них. Вот ты говоришь, что у тебя бревенчатый дом, и бывает жарко или холодно, и что ты сделал для этого, чтобы не было таких перепадов температур? Да, по зиме как бывает? И когда температура, допустим, минус 25 и нет ветра на улице, у тебя дома работают, даже если нет газа, конвекторы или какой-то обогрев, если там буржуйк какой-то поставишь, у тебя очень жарко становится дома, потому что, по сути, точка росы отодвигается. Это вот именно да, про деревянный дом? Да, вот именно про бревенчатый дом я говорю. У меня бревна не особо супер крупные какие-то или там понтовые, это обычная сосна, которая еще и оцилиндрованная, то есть весь защитный слой снят, и вот 22 сантиметра
толщина бревна, а там, где бревна соприкасаются, там вообще 12. И именно вот стыки бревен, конечно, когда у тебя цилиндровая сосна, она более плотно прилегает. И там нет вот этих зазоров крупных, где топором ее рубили. Но в углах всегда бревно Есть высыхает или какие-нибудь еще щели? что-то. Да, всегда есть. И эти углы, они, конечно, мне прошлой зимой создали много проблем. Когда температура минус 25 на улице, солнышко светит и нет ветра, у меня дома вот 4 керамических конвектора вот на 60 квадратных метров на первый этаж. Они мне грели, будь здоров, так что я окна ставил в даже режим жарко проветривания. было. Да, было жарко. Но когда температура, допустим, опускается до минус 3 всего лишь, все, минус 3, и начинается ветер, все вот эти щели начинают продувать, и у тебя Очень, температура наоборот, в холодно. доме как будто как на улице, потому что у тебя именно продувает, именно И что, ветер надо, ты сделал? надо заглушить ветер. Паклей? Прошлый весь год, да, я паклей поклевал, затыкал все вот эти дыры, я просвечивал снаружи, кто-то ходил у меня с лампой, и я смотрел снутри. Где Есть, да, дырочки? это очень видно, даже если Да. маленькая дырочка, Да. это всегда видно. И я там забивал. Были у меня именно в углах и на стыках, как бы сказать, перегородок, у меня были щели крупные, там, где действительно дневной свет был виден. Где не смог, вот ты паклю не можешь забить туда, она выходит вся снаружи. Мне приходилось запенивать даже где-то. Вот это я сделал прошлую И осенью. в итоге эту выровнялась да, температура в эту доме. зиму я пережил даже, когда были сильные ветра, у меня было нормально. Более-менее нормально. Я не скажу, ну, любой деревянный дом заканчивает свою жизнь тем, что его обошьют сайдингом и утеплят. Это да, ветрозащиту наклеят, 10 сантиметров утеплителя Ну, и хочется сайдингом делают. эко-дом все-таки. Хотелось бы не в термосе жить, хотя бы. Ну, эко, да. Но чтобы если было даже как-то- ты утеплишь его минеральной ватой и там металлическим сайдингом обделаешь, все равно он будет эко. Главное не пенопласт, Да, да. главное не какой-то такой Внутри жесткий дома. материал, да, чтобы это не был термос, чтобы он дышал. Ну, конечно, деревянный Естественно, дом деревянный требует дом много обслуживания. очень каждый много, раз. и он, это как говорят, Все стены живой надо дом. обслуживать. Наши деды жили в этих домах, говорят, Да, и все, да. никто не жаловался. Да. Ну, извини меня, наши деды лиственницу вот такой толщины срубили, они, у них там 30 квадратных метров, Да, там 35 квадратных метров дом, и половина площади занимала печь. Вы помните? Да, Деревянные да. эти- Она еще деревянные 2 дома, этажа могла да. обеспечить. В деревенских домах печь, она Конечно. занимала огромные... Вот сколько И дерево киловатт не она гнило от выдает? этого. Хоть кто-нибудь, если бы мне сказал, сколько она дает? киловатт? Киловатт, да. Это трудно посчитать. А ты тут строишь деревянный вот такой особняк, вот покажи его, да, вот такой особняк деревянный строишь. В 3 этажа почти, да? Да, Вот 3,5 да. этажа дом. Большой А, дом. толщина 20 сантиметров у тебя бревен. И ты туда ставишь вот такого размера газовый котел двухконтурный. И он Ну, греет. как ты его... Ну, нет, вот, конечно. да. Ну, И так. сравни вот этот котел Дерево должно, с печью, которую... не гнить, Да. влаги И не должно быть. Когда чтобы вот не- такой не терем гнило. строили раньше, наши деды условно, да, вот Там зима в наступала. каждой комнате печка Они, стояла. они переезжали в одну комнату всей семьей там жить и жили вот в этой на этой печи, все спали к ней, вот так прислонялись и жили. Ну, то есть надо понимать, что деревянный дом в наших условиях он не будет тем, которым нам показывают его дизайнеры Ну да, да, или да, какие-то да, вот. да. Вот мы строим из карельской сосны. Есть такое. Хело, мело, вот это вот Да, все. да, да. Да, ну давайте воспримем, что у нас бывает минус 30. Но ты говоришь, Не как каждый человек, день. который знает правду, который Который я уже попробовал и построил, да, пожил, да, как пожил говорится. и понимаю, Ой. что если бы я на сегодняшний день строил дом заново, а То я ты бы его не уже сделал хочу, из дерева. я его бы делал из керамики, из Керамики? Ну этот, как он, как... керамоблоки вот эти Да, большие да, есть, красные вот. большие. Да, вот, и я бы А. сделал из них, это экологически чисто, это Да? и теплоемкий материал. И Я вот, он... кстати, не слышала про это. Женька такой. А. Нет, вот как он называется? Никто Паратер, зритель не паратер. знает. Да, да, да. Женек. Из паратера. Ну, Я бы из него с собой. сделал, действительно. Это очень крутой материал. Он экологически чистый, он энергосберегающий. И это классная вещь по сравнению. Да, Игорь, подвинься. дерево, экология, дом не пахнет вкусно, но это энергозатратно, это не Понятно. то. Если строишь деревянный дом, вот у нас здесь есть пилорама вот эта вот, где они там строят. Но у вас газовое отопление, да? Нет, у меня электрическое. А у тебя электрическое? Да, электрическое. А как ты отопление вообще делал?
У меня отопление электрическое, я просто повесил керамический конвектор пока что. Но поняла. прошлая зима, когда у меня все продувало, Выдерживает? у меня нет, ничего не выдерживало. У меня было как, из-за того, что все продувает, у меня кухня-гостиная, это была основная зона. Спальню я замуровал, сделал ее как склад-сарай. Там я не жил. Коридор и, как бы сказать, сеня, вот это, ну, вход. У меня там стояла пушка электрическая, которая дула так, чтобы хотя бы плюсовая температура была. То есть очень Да, холодно. между коридором, Ну, мы также и согревались. между коридором и кухней-гостиной я забил ковер, чтобы он висел, как Скажи, теплоизолятор. можно тебя спросить, вот почему такие люди, как я, ну, Игорь и ты, вообще такие экстремалы, все-таки хотим оставаться здесь, жить, если так холодно было? Вот что тебя сподвигло здесь остаться все равно? Ну, блин, я не знаю, дебилизм, безденежье. Короче, мы все так делаем, да? Нас объединяет это, видимо. Помимо вот этих затрат, я бы мог снять квартиру в городе и спокойно в ней жить. Да. И А мы радоваться наоборот, жизнью, да, но я мы не снимали могу. с Игорем, допустим, квартиру, да, Да. в городе, и решили, а зачем мы те же самые деньги платим, если мы можем в собственном доме жить Ну, здесь здесь на даче. как и есть И у плюсы, нас, так в и принципе, минусы, понимаешь? те Мы же же самые щас- деньги у Да, нас мы же сейчас зимой. мы же сейчас обсуждаем минусы, мы же не обсуждаем Я плюсы. и плюсы Да. хочу обсуждать. Плюсы есть, конечно, да. Какие вот именно плюсы? Когда вот, ну, допустим, в нашем здесь СНТ, я уже здесь, я купил здесь участок в 22 году, Мгм. но у меня двоюродный брат здесь взял участок в 2012 году, уже за 10 давно, лет меня, да. да, Мгм. и я здесь уже очень давно. него в гостях Меня тут всех приезжал? знают, и каждую Мгм. неделю мы с ним очень близки, и поэтому я тут каждую неделю, и меня все знают, и он здесь был дом недостроенный, я его просто выкупил. И думаю, ты его доделал. я его под крышу загнал, думаю, окей, окна, двери поставлю и продам через 5 лет подороже. Ну, как-то я А в итоге каждый раз жить начал. приезжал, да, что-то тут поделал, что-то там, и меня это затянуло, и до сих пор, вот с 22 года, 3 года прошло, у меня до сих пор нет забора, нет, но хотя бы я уже зимой в этом доме. Потихонечку как-то развиваемся, как-то немножко двигаемся. Ну, здорово. И я много раз вот так, да нафиг мне это надо. Да, я его продам лучше. И В всё. итоге, У сколько меня лет есть- ты уже в этом доме, газ, живешь газ. уже в готовом, когда ты его построил? Когда? С мая 23 года. Электричество. То есть Получается, я 2 зимы Люди всего за лишь два здесь колоска. 2 пережил, зимы, да. а мы 3, да? Да. Я Мы 3 здесь зимы. 2 зимы пережил. Ну, примерно как Ну, мы. Вот потому что зрителям, кто я не- думает, вообще в деревне жить или не жить, вот ты бы что сказал? Почему ты не хочешь? Я не знаю, у каждого Квартиру. своя правда, я считаю. Нет, а почему Кому-то ты не хочешь удобно. квартиру? Вот лично ты, вот твоя У правда. меня просто жизнь сложилась так, что мне удобно жить здесь. У А тут меня сдавать даже квартиру, на например, том да? берегу Казани работа, но не так далеко. На пароме я сюда вот Да. за 30 Да. минут доезжаю. Ну, У меня мы тоже так Ворочиново у ездим. меня Я тоже работаю там. работа, да. Ворочино это вообще близко. Да, зимой я вообще по ледовой переправе за 15 минут отсюда доезжаю. Спасибо за вообще очень общение Да, пожалуйста, хорошее. И обращайтесь. очень, кстати, интересно, потому что у нас не деревянный дом, и мы об этом, например, не знали. Зрители, знали ли вы? Напишите в комментарии. А из чего у вас? У нас кирпич. А, Один ну это- кирпич пока. Это нормально. Уже идем обратно. Там очень душевная компания, очень позитивные, приветливые люди. Вот в этом СНТ, где мы сейчас находимся. Кайф. Здесь проводятся праздники, различные мероприятия они устраивают для того, чтобы соседи друг с другом дружили, общались, и было все хорошо. Прекрасное утро. У моей мамы день рождения. А на улице такая погода. У нас вот солнце и дождь одновременно. Может быть, будет радуга даже. А я иду посмотрю, что там делает Игорь интересного. Сегодня он на работу не поехал, занимается баней. Давайте посмотрим, к чему здесь все движется. Привет! Что мы тут делаем? Бетон месим. Только начал, уже устал. Вот, смотри. Потому что без бетономешалки. Угу, кирпичики. Это вентиляция, труба будет в середину сюда выходить. Угу.
Тут опалубку сделал такую. Угу. Спички в целях экономии Угу. раствора. Пространство. Угу. Ну все, сейчас будем заливать. Вот вместе. Угу. Тяпкой. Мотыгой, как это называется. Мотыга. Ну, вот. Мы все думали, погиб у нас этот цемент или не погиб, да? Нормально. Ну, в общем, проверили, работает Пойдёт. нормально, не комочками, не камешками. И специальная корыта, когда-то Игорь мне его покупал, в итоге сам использует. Когда баня сгорела, мы тут надумали. Думали, как умыться, да? Корыто. Ну, типа, встаешь туда, закрываешься каким-нибудь Ну да. полиэтиленом и льешь на себя. Вообще уж дикие условия. В итоге мы никогда там не мылись в жизни, чтобы вы понимали. Мы никогда этого не делали. Ну, а я пойду делать яичницу сейчас с деревенскими яичками, Игорь. Давай. И с моими замороженными овощами, которые в вакууме я храню. Ну, И в этот раз, знаешь, с чем? С этой фасоль есть же вот эта стручковая. Мне кажется, Это будет вкусно. Ну ладно, попробуем. Пойду сейчас сделаю. Ну ладно, давай продолжай дела. Целый день, походу, не сидим. У тебя много времени сегодня. Лучше на работе. Что ты мокрый-то такой? Посмотрите, он весь мокрый. Ну, во-первых, дождь на улице, Слушай, а ты в бане во-вторых... как будто уже помылся. Вот я же в бане. Я же в бане, да. Каким Ты образом? окошечко вот это открой. Есть секретик, открывается окно. Ох, оно открывается. Вот. Игорь сам делал, кстати, это окошко. О, как оттуда. Ты, кстати, про это окошко рассказывал что-нибудь? Рассказывал. Оно Из 2 стекол. дырявое из 3. Из 3 стекол. Такое себе. Потом, может, какой-нибудь другой поставим. Пока такое. Вот что у меня получилось. Немного не хватило. Но у меня там еще наливной пол есть. Когда застынет, я сверху наливным полом залью, выровню все ровненько. Это как основа. Это что? Вот, сходил мусор выкинуть. А другой обратно. А что за трава? Нужно. Зачем? Менялся. Зачем нам трава чужая? Металлолом. Это сам ценное. Домой везти надо вот. Ничего себе, сколько металлолома. Ну, Целая куча. хорошо же. Что-то металлическое разобрали. Обусы будут. Блин, а вот это вот шпалера же. Она, видишь, какая жидкая. Под клематиса пойдет. Очень тонкая. Беспонтовая. Вот поэтому не стоит их покупать в магазине. А лучше делать самим. Из прямо толстого металла. М. Фух, куда Ой, это сложно? там толпа идет, давай проезжай. Гопники. Человек 10 идет. Куда сложить-то? Ну не здесь уж. Там, походу, полкласса. Вот они нас с днем рождения поздравляли. Орали. А, Опасность. Давай-ка зайдем. Crazy Frog. Кто это? Че? Че такой нарядный? На день рождения нарядился. Да. Король вечеринки. Ходи за мной. Что ты там делаешь? Из больших железок маленькие. Пилит металл.
Идут приготовления. Скоро будет много шашлычка. Вот она, дачная жизнь. Вам не в духовке. Это нам. Сами мариновали мы. Ням-ням. Это не покупной. Но там видео как раз будет, как я мариную этот шашлык. Где? Уже было? Уже посмотрели же они? Зрители наши. Нет, где мариную не посмотрели. Как не посмотрели? Это в новом видео будет. А это какое? Вот в этом. Значит, посмотрели А, уже. ну да. А я думаю, ты имеешь в виду сейчас посмотри, ну как посмотрели. Ой, ну как мне нравится вот эта вот роза черной магии, дай-ка покажу. Пока она такая большая. Ну дождем у нас сильный дождь был, наклонила их. Какая красота. А еще самая красота раскроется скоро у качельки, вот там у нас. Тоже потом покажем. Вкусно. И прошло какое-то время, сколько дней, не знаю, 2, наверное. На работе все дни одинаковые, поэтому сколько их прошло, неизвестно. Вот, застыло оно. Все, сейчас его на палубку это сниму. А, вот тут еще не застыл. Почему-то. Сюда наливным полом заполню. У меня там есть мешок. Или потом уже, когда плитку класть. Плиточный клей все сравняет. Не точно. Убираю. Что я, кирпич прилип. Прилип кирпич. Этот тоже прилип. Ну как? А этот прилип. Ну ладно. О, нормально. Еще по кайфу уголок будет лежать на этом бетоне. Он чуть-чуть под наклоном сюда, чтобы вода стекала. Это вентиляция, кто помнит. Ну все круто, что. Здесь ну, нормально. Вообще по кайфу. Все, там это все сдеру, сгребу. И нормально будет. Сюда еще уголок приварю. И можно будет доски класть. Ну, пока всем пока. До скорых встреч. Поперли жить дальше.